От чуваки і дівчинки аболекоси пишуть те, що ну, предсказують падіння комунізму, да, якби, ну, кайф це читати, якби, от читаю да, і як це воно було, коли совок рухнув, і коли кожен жив, як він хотів. І що от Кісіджер і абелекоси пишуть. ни один из документов не предвидел так точно что, то, что произойдет на самом деле после перехода власти Михаила Горбачева. И теперь после полнейшего караха Советского Союза было бы ненужной переделкой указывать на то, какую трудную задачу ставил Кеннон перед своим народом, поскольку он возлагал на Америку задачу противодействия советскому давлению в течение неопределенного времени на обширных пространствах, выбравших в себя культуру Азии, Ближнего Востока и Европы. Более того, Кремль свободно выбирал для себя точки атаки, предпочтительно там, где по его расчетам он получит наибольшую выгоду. Продолжение последующих кризисов американской политической целью считалось сохранение статус-кво чтобы совокупными усилиями обеспечить окончательный кавах буддизма, лишь после продолжительной серии не завершившейся ничем конфликтов. Это было, конечно, проявлением высшей степени национального оптимизма и неослабного чувства уверенности американцев в себе, которые позволили такому искушению наблюдателю, каким был Джордж Кеннон, поручить своему обществу роль такую глобальную, такую тяжелую и в то же время такую активно реагирующую на все. Эта непреклонная даже героическая доктрина вечной борьбы привела американский народ к бесконечному соревнованию по правилам, отдававшим инициативу противнику и сводящие мораль Америки к усилению стран, уже стоящих на ее стороне. Типичная политика сфер влияния, отказываясь от переговоров, Политика сдерживания теряла драгоценное время в период величайшего относительного могущества Америки, пока она все еще обладала <coughs> атомной монополией и Действительно, с учетом предпосылки в виде сдерживания положения с позиции силы надо было еще создать. Холодная война оказалась как милитаризированной, так и пропитанной неточными представлениями об относительной слабости Запада. Спасение Советского Союза таким образом становилось конечной целью политики. Стабильность могла возникнуть только тогда, когда зло было бы полностью изнано. И не случайно статья Кеннона заканчивалась резюме, призывающим миролюбивых соотечественников оценить такую добродетель, как терпение осмысливать их роль в международных делах, как испытание значимости их собственной страны. Ну, кстати, я... Вот что, я... вид Горбачева, да, Всі от кажуть, що він там перефука, він там цей, але в западному мірячи цей він хотів, щоб всі так жили, як жили на западі. Тому я нічого проти не маю би, того, що було, і того, що цей якби. Ну як сказати, я я відношусь до Горбачова. Нейтавальної. Я не вважаю, що він там, ну, як сказати, великий політик, що він там герой. Ну, Боже для когось герой, Боже для когось придатель. Для мене він просто як чоловік. І він хотів, щоб всі жили вільно і свободно, так як його там сини, які вчились за, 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 на заході. І хотіли, щоб всі би теж жили, де дуже далися, да, в джинсах і тому подобне. А могли спокійно собі купити. Тобто, нічого такого я в цьому не бачу. І ну, вважаю його дійсно, напевно, посліднім останнім політиком, який ще був у Совєтській Росії, более, менее, ну, більш-менш, так скажемо. Якось так. Ну, так, як ото. <кій> Опозиція у Росії, яка вважає, що із Заходом треба дружити і сотрудничать. От, як би підтримують ці слова, якби всі повністю, якось так, якось так.